Русский воин, юноша, одетый в справедливую шинель бойца, ты обязан помнить все приметы этого звериного лица. Ты его преследовать обязан, как бы он ни отступал назад, чтоб твоей рукой он был наказан, гитлеровской армии солдат. Чтобы он припомнил, умирая, на снегу кровавый Зоин след. Постой, постой, ведь я не знаю всех его отличий и примет. Малого, большого ли был он росту, черномазый, рыжий ли? Бог весть, я не знаю, как же быть? А просто бей любого, это он и есть. Встань над ним карающей грозою, твердо помни, это он и был, это он истерзанную Зою по снегам Петрищу водил. И покуда собственной рукою ты его не свалишь на повал, я хочу, чтоб счастья и покоя опаленным сердцем ты не знал, чтобы видел, будто бы воочию, русское село светло, как днем, залит мир декабрьской лунной ночью, пахнет ветер дымом и огнем, и уже почти что над снегами, легким телом устремясь вперед, девочка последними шагами босиком в бессмертие идет.